Так, привет всем, приветствую на канале Вовика. Сегодня будем ремонтировать вот такую вот акустику. Это у нас Defender SPK LX 2.1. Итак, я уже разобрал. Проблема какая? Два канала работают, а если включаем сабвуфер, он просто гудит. То есть два канала работают, а саб не работает. Просто гудит. И все. Эти динамики работают, я уже проверял два канала, а этот не работает. Сейчас отключим. Итак, это я тоже разобрал, все в принципе легко снимается, разбирается. Задняя крышка разбирается, просто откручивается по контуру болты. Ну, если бы усилитель собран, кстати, на стандартных TDA 2030, каждый канал на свой динамик. Если бы сгорел усилитель TDA 2030, то я думаю, он бы не гудел. Или гудел так, чтобы ё-моё. Но он не гудит. Поэтому пришлось разобрать переднюю панель. Она просто приклеена. Просто на клей было посажено. Хотя я сразу открутил болтики декоративные, которые были прикручены здесь. Оказалось, что они здесь не при делах. Открутил вот эти винты под этим под крутелками. Оказалось, что они тоже здесь чисто держат плату. А проблема у нас предусилители. 45-80, по-моему. Да, 45-80. Поэтому будем пробовать менять. К сожалению, нового нету. Попробуем запаять донор. У нас есть 45-58. Но я думаю, разницы особо не будет. Заодно и проверим. Так, ну что ж, буду паять. Вопрос только, какой из этих усилителей идет на саб. Этот или этот? Ну, коль тут подписано СВ, этот сабвуфер, здесь вот этот вот. Ну и судя по дорожкам, все идет на эту микруху, вот на эту. Так что будем паять ее. Паяем. Что ж, включаем. Тишина. Баланс. Бас. Громкость. То есть полная тишина. Сейчас подрубим озончик. Такс. Ну, уже слышно, что уже не гудит. Но мы все равно проверим. Короче, все работает. Повернул ручку баланса влево-вправо и думаю, почему же оно не работает. Короче, как-то так. Так что не всегда бывает проблема именно с TDA 2030. Также часто вылетают операционные усилители. Довольно часто, даже, я бы сказал, в половине случаев ремонтов. Так что надо запасаться ими.
Ну что же, если вам помогло видео или понравилось, как всегда ставим лайки. Ну а с вами был Вовик. Всем удачных ремонтов. Всем пока-пока.